Добрый день, вечер, ночь. Сегодня мы играем Green Hell. Это первая серия будет. Я человек сыкушный, поэтому мне по-любому будет страшно со всякой фигни, поэтому я думаю, вы угорнете с этого. Ну а так, в общем, смотрим. Игру я уже настроила так, как надо. Ну, в общем, типа под свой комп там и так далее. Поэтому начнем мы с обучения. Потому что я в эту игру ни разу не играла, и вряд ли я сразу начну с одиночной игры, типа там все понимаю и так далее. Начну с обучения, а там дальше, в общем, как пойдет. Сетевую поиграем, я думаю, позже. То есть сетевую по-любому надо поиграть, только надо найти с кем поиграть. А так, в общем, начнем с обучения. Давайте. Я думаю, игра прям офигенная, потому что я посмотрела мне пару видео, она прям норм. Это не как Форест. Форест, она такая уже старая. А это прям новенькая, графика зачетная. И поинтереснее выживание, потому что здесь типа там всякие личинки, не личинки. Типа можно отравиться. В Форесте такого нету. В Форесте там тупо эти уродцы бегают за нами и убивают. А мы пытаемся выжить. Day one. My English perfect. Okay. Ладно, я здесь. Hey! У меня получилось. Is everything all right? Все в порядке? Yeah. Ага, можешь подниматься. Ты же знаешь, You do что know у тебя you рация have the есть, да? walkie-talkie, right? Ясен перец, я знаю, но как-то рация. Ты чё? Ты чё? Мы ж, блин, на острове. Ладно, You can come up. можешь подниматься. Just go ahead. Слушай, иди без I need меня, to мне find нужно something найти in кое-что my в рюкзаке. Что же это? Интересно, что же это? Так, What exactly? что именно? Все Here should снаряжение already be уже at the должно camp. быть в лагере. You will know when the Узнаешь, time когда comes. придет время. Прояви терпение. По-любому Very придет. well. Ну ладно, You catch догонишь up, тогда, yes? да? Это путь The ведет path к leads through that каньону. I know. Ага, я знаю. Камушек, смотрите-ка. Я только не знаю, зачем я его подняла, но я его подняла. Как много зелени. А ведь раньше в детстве... Что он записал? А что он записал? А, он не записал. А, блядь, вот тупая это. Так. Oh, have Ты you tied down the привязала boat? лодку? See, Си. Jake. Джейк, я знаю, что это прозвучит глупо, I know учитывая this все might обстоятельства, sound но я stupid рада, under что the мы сюда circumstances, вернулись. But I am Что? glad we came back here. Yeah, I Ага, feel you. согласен, тут так That place is красиво, beautiful. Still, но нельзя забывать, Still, зачем мы We здесь. can't forget Знаю, what we came here знаю. for in the first place. I know. But Как только обустроимся, soon as сразу we're же пойду settled в in, деревню I am off to Ябаха. the Dabahaka village. Ябаха, блядь. В общем, вы сами прочитали. And what if they Ну что, will если они not окажутся с нами откажутся с нами come разговаривать? on, let's not get ahead Эй, of давай ourselves. будем решать проблемы по You're a мере их phenomenal поступления. Ты interpreter. прекрасная If anyone can communicate Блядь, with them, прекрасное it's you. переводчество. Хорошо, у меня есть под рукой thing I have an антрополог. anthropologist Да, at доктор hand. Хиггинс? Dr. Higgins? Достали болтать, серьезно. Все, поболтали? Молодцы. Так вот, здесь очень так красочно. А вы помните, что когда-то... Ой, большой камень. Что когда-то подобные листья были нашими деньгами в детстве. Было круто. А я в душе не знаю, где наш лагерь. О, там лианы, попугаи. Здравствуйте. Одну минуточку. Буквально одну минуточку. Минуточку. Все. Все, я вернулась. Так, ладно, я думаю, по-любому надо идти туда. Бегать он пока не может. Я надеюсь, что она там лодку точно привяжет. А то нахер... Ну хотя что тут? Мы здесь пропали. Что-то звуки вообще не понимаю.
Найти лагерь. Окей. А что у нас там на тап? На тап ничего. На shift он не бегает. Интересно, мы будем лазить по таким большим деревьям? Я думаю, будем. И падать с них тоже будем. Лера со всего... Блять. Иди в жопу от меня. Ты кто такой? Вообще чудо. Давай, можно ударить? Я пока ничего не могу, что ли? Не ударить, не поймать? Ну, пиздец. Эй, доктор Хиггинс, как там тебя? Ты что, руками махать даже не можешь? А вот это ты можешь дать? Бля, где твои руки-то? Эй! Пока, короче, мы ищем лагерь, он ничего не может. Вот в полной мере этого слова ничего. Ни бегать, ни рук у него нету, он ничего взять. А, хотя нет, почему он камушек брал? Да что так много здесь этих ягуан или что это? О, вон лагерь. А здесь я упаду, наверное, да? Высоко? Не, давайте мы его здесь спустимся лучше. Ну, цветок или что? Такой цветок? А, это банан. Красный банан. А, это вот тут... Ебать, это вот тут бананы растут? Вот это бананы? Капец, я тупая. Не знала. Да тихо ты, блин, провод. Достал. Ну, не серьезно ты. О. Надо потом другой в слот поставить наушники. Отходит. И вот тут мы будем жить. Связаться с СМИ. СМИ! Да идите вы отсюда, это мой вообще-то дом. Бегают они тут, блин. Что такое валяется? Блин, ты нормально? Ты не можешь под ноги себе посмотреть? Да. Ладно, давайте свяжемся с Мией. Okay. Ладно, Found я the нашел tent. палатку. Is everything all Все в right? порядке? Так я удержу. Да... Все нормально. Но не пятизвездочный отель. Так я удерживаю. Spacious interior. Просторный luxurious интерьер, cots, роскошные койки, not all не that предел fancy. мечтаний. А еще Oh, тут And земляной there's a пол. dirt floor. А ты что хотел? As long as it doesn't leak, Главное, что она не I'm fine with it. протекала. Soul Trail always delivers. Тефаль отлично At работает. first glance, it Кажется, looks like we have everything we might need. Ай, блин, достали, не хочу читать вообще. Perfecto. Day 2. И снова Well, my English That's perfect. everything. We're officially settled in. Собственно, это You все know особо. what that means, don't you? I remember the agreement, but maybe we should reconsider this. I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone. Cariño, you know I have to do this. Она достала уже на каком-то непонятном языке. А ты где вообще? Oh, don't worry. Ты тут в It'll be туалете? alright. Better pick up some wood. А, вон, Let's have a привет. romantic dinner. Romantic canned Можно beans. присесть? На что? На Use your imagination. Кэрол, блядь. Блядь, серьезно? Почему-то, когда ты разговаривал, ты не мог дверь открыть? Так, удерживайте С, чтобы открыть колесо действий. Выберите записную книжку, затем выберите раздел костер. С. А, удерживайте С. Записная книжка. Малый огонь. Так, короткая палка, обычная палка. Огонь может привлечь нежелательное внимание. Макроэлементы, эффекты, ухудшает максимальное физическое состояние. Известный метод лечения. Орехи, плоды, мясо. Пейте только безопасную кипяченую, или кипяченую воду. В небезопасной воде могут находиться паразиты. Понятно? Понятно. А вот мне понятно. Нет записи, нет записи. А где костер-то? Кулаки увеличивают урон, топоры, ножи, копья. А, вон перелистывает. Разведение, вот, разведение огня. Снижает потребление выносливости, снижает износ инструментов.
Ой, господи, боже, как сложно. Какая сложная игра. Какая сложная игра. Можно мне, пожалуйста, костер? Кто здесь? Нет, не здесь. Это стрельба из лука. Зачем вы сделали так сложно, ребят? Покрыли. Нет, а где костер-то? Здравомыслие, эффекты галлюцинации. Галюники? Гуляй. Где? Создать, смотреть. Рюкзак. Короче, дело к ночи. Найти место для... Кто там шуршит, блин? А можно как-то на русский-то язык? Утерянное племя. Это их земля, их наследие, которым они владеют вот уже не 1000 лет. Все, кто сюда приходит, должны помнить об этом. Прошло 3 года с тех пор, как мы видели их в последний раз. Они боятся многого, чего не знают. Безумие какое-то, но нам правда нужна их помощь. От них зависит весь наш план. Какой план? Что это? О, палка. Короткая палка. Ябахака. Одно из примерно 80 утерянных племен, проживающих в дремучих лесах Амазонки. Они живут в изоляции, потому что боятся жестокого современного мира. Как они нас примут? Они единственный ключ к нашей цели. Что за цель-то у вас, ребят? Что за... Так, что здесь такое? Опять записка, ты чё? Так. Это опаснейшее земноводное на планете, полностью безвредно для местных жителей благодаря ритуалу Камбо. Племена Южной Америки ловят лягушку, чтобы собрать яд, затем протыкают обожженную детскую кожу иглой с малой дозой яда, и так до тех пор, пока ребенок не станет к нему невосприимчив. Ну, как бы так-то вроде молодцы, но это ни хера не гуманно. Место для костра, выбрать место для костра. О, нож. Ой, не нож, это мачете. Мачете! Мачете! Взяла Лера. Ну все, подойди сюда, нахуй, кто ты. Расхуярю, блять, всех. Так, место для костра, наверное, нужно делать... О, Лиана. А, вон ты как берешь, ты не можешь просто взять. Надо так вот прям. Мне палок-то собрать бы. Можно мне, пожалуйста? О, палка. А, это другая мачете. Зачем мне вторая? И еще мачете. 3 мачете. Мачете. Не, ну это прям мощно. Мощно, когда 3 мачете. Одну минуточку. Минуточку. Я вернулся. У меня есть мачете. Значит, я могу расхуеть вот эту штуку. Только в душе не знаю. Лист бананового дерева. А зачем? А зачем мне листья бананового дерева? Куда они мне? Можно их вот удерживать все, чтобы открыть такую... О, короткая... Да, блять. Как я могу так кинуть, что прям на корот... Да ёб твою маковки. Сколько... Как это мне... Удерживаете С, рюкзак. Что, мне только камушек, что ли? 4 веревки. Ой, я что-то могу сделать? Или что? Ничего не понимаю. Можно мне одну мочить? А, не, их не нужно. Бананы. Веревки. А, палки. 2 2? Что так мало-то? Как вообще из чего палки-то? Земля, наверное, сухая она. Вот это я бомбанула. А, длинная палка.
Да господи, мне кто-то объяснит, пожалуйста, как делать костер. Ёб твою мать, ты вы серьезно? Я не увидела. Короткая палка 6 штук, обычная палка 8 штук. Короткие палки я видела. А обычные палки, это что-то... Вот это длинная палка. Вот это будет, наверное... Ты можешь уже разбудить? Ой, разбудить, разрубить. Это какая? Это длинная палка. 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 Длинная палка мне не нужна. Да ты А. Что такое длинный будет? Длинная палка. О, бля, да не нужна мне длинная палка. Отстань ты, ну. Выкинь. Возьми обычную палку. Обычная палка. А вон еще. Обычная палка. 6. А надо сколько? 8. И коротких 6. Значит, мне еще 2 обычные и сколько-то коротких. Что такое? По башке просто палка упала. Палка. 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 А есть короткие-то палки? Палки 10 штук. Ладно, хватит. А короткие палки? Из чего мы короткие палки будем брать? Эй, блядь, зачем я это сделала? А это? Ой, вообще непонятно, что я сделала. Там тоже какая-то палка валялась. Листья, да не нужны мне листья, ладно. Я поняла, что я глупый человек. Да блин, есть короткие-то палки? Обычная палка опять. А, все, у меня нет места. 10 штук только. Ой, как много палок, оказывается, здесь валялось. Пипец. А есть короткая палка? О, короткая палка. Короткая палка. Короткая палка. Вот, лиана. Что, мне надо одну короткую палку найти. Сейчас я куда-нибудь уйду, блин, и потом не вернусь. Ой, это что такое? Лист бананового дерева. Пока не надо, наверное. Так, нет, я туда не пойду. Ой. Короткая палка. Ура! Я сделаю костер вот тут. На бревне можно посидеть. Так, вот так. Вот так. Ой. О, ничего себе! Какая я молодец. Ну, блин, так похоже на Форест. Милый, я не могу найти пару сумок. Ты уверен, что ты все привез? Я, чтобы не был в себе уверен, ты чё? Да, все принесли носильщики. А что? Чего-то не хватает? Кажется, да. И что же? Требуется... Кажется, все готово. Мия, можешь принести зажигалку? Помнишь, я говорила, что не могу найти кое-какие снаряжения? Только не говори, что это зажигалка. Ни одной зажигалки, ни одного коробка спичек. Мы же их заказали. Ты точно везде посмотрела? Точно. Придется тебе разжигать костер по старинке. Не лучшее начало экспедиции. Согласна. Потому что я-то не умею. В записную книжку добавлю новый рецепт. Нажмите N, чтобы открыть ее, и выберите раздел изготовления предметов. N. Ручная дрель. В смысле, ручная дрель. Палка или доска. Короткая палка. Короткие палки у меня нет, у меня палки обычные есть. Пошла-ка я возьму короткую палку, найду. Можно мне, пожалуйста, короткую палку? Прямо сейчас.
Прям срочно. Срочно мне короткую палку. Прям вот быстро. Показалось. Да ли, блядь, Лиана, иди ты. Это обычная палка, да, наверное? Ну ладно, возьму. Он так медленно берет. Да. Он реально под ноги себе не может посмотреть. Ой, да не надо мне длинную палку, выкинь. Сухой лист. Листья. Кто там? Как же напрягают всякие звуки, потому что мне страшненько. Шушуть. Да где короткая палка-то, господи, хоть одна? Блин, думаю, туда можно зайти? А, нет. Да вы серьезно? Ну ни одной короткой палки. Ты что ты ее бьешь-то в полете? Палка. Длинная палка. Да вы чё, издеваетесь надо мной? Можно мне короткую палку? Пожалуйста. Так иди, кто там? Не напрягайте меня тут своими звуками. Да вы чё, мы будем всю серию только костер разжигать, что ли? Это вот вообще ни разу не серьезно. Точно нет никакой короткой... Блять, как это посмотреть? Вот так? Вот так? А коротких палок у меня нет, да? Страшно. Я ради короткой палки куда-то в ебеня вообще иду. Ой, блин. Ну серьезно, блядь, ну вы чё? Можно мне просто короткую палку? Длинная палка, обычная палка. Ну вы просто приколисты какие-то вообще. Вы не можете мне дать просто короткую палку. Я обратно не вернусь. О, он бегать научился. Ну что-то какие-то валяется. Ну хоть одна. Не хочу птичье гнездо. Ну, ребята. О. Ебать. Наконец-то. Солнечные батареи. Это не очень крутые. А как мне... А как мне... А как изготовить? Мне надо в портфель залезть? Расширить, изготовить. И вот это изготовить. Изготовить. О боже, ничего себе.
I need to find something dry. Нужно... Да что ты там сказал, блин? Рожек коста требуется инструмент и сушняк. Опустите листья, птичье гнездо или волокна. Птичье гнездо я там видела. Но я не хочу птичье гнездо трогать. Давайте мы возьмем просто листья. Я там много же расфигачила. Ты видела, там сухие листья вот здесь вроде. Ну как ты, блин, ради того, чтобы костер разжечь, расфигачивать чужое гнездо, не чужое в смысле, а... Разжечь костер с помощью инструмента сушняка. Если это так все будет долго, я отвечаю. Выберите пункт использовать. Меню инструменты для розжига, чтобы использовать их. Ой, ты не то нажать хотела. Нажмите правку. Выберите пункт использовать меню инструмента. Использовать. Ого. А сушняк я взяла? Взяла ли я сушняк? Сухой лист использовать. Вот это да. Я развела костер. Как это сделать? О. Да в смысле бросить? Блядь, ты чё, дурак, что ли? Ты чё, прикалываешься сейчас надо мной? Бля, это вообще прям не Ой. Да иди ты, блин, не то. Ну что ты... Да ладно, блин. Я чуть ее выкинула просто. А как мне... Ты, блядь. Минуточку. Прям вот, прям вообще. Дубль 2. Палки есть, надо короткую палку найти опять. Что разблокировать? А, заблокировать. Ну, блядь, разблокировать читаю. Не надо мне птичье гнездо. Я надеюсь, пока здесь никто на меня нападать не собирается. Ну вот же сколько малых... Ой, маленьких палочек. Ну серьезно. Ну, пожалуйста. Ну хоть одна. Что-то... Какой дефицит здесь маленькие палки. Это что за бред? Вообще не понимаю. Ты понимаешь, маленькие палки это дефицит. Это прям, вот прям... У меня нет слов. Почему из обычной палки не сделать маленькую палку? У тебя мачете, блядь, в руках. Ты ее расхерачишь просто за... Блядь, сейчас упаду, больно будет, наверное, да? По-любому больно будет. Можно мне, пожалуйста, маленькую Жирный. Пролезть не может. Маленькую палочку. Так тебе, вот так тебе. Небольшая кучка листьев. Зачем мне эта небольшая кучка листьев? I don't знать. Ау. Во-первых, мне нужно сухой лист опять. Сухой лист. Вот так. Раз. Два. И еще сухой лист. 3. Длинная палка не нужна. Обычную
Бревно. Длинная палка. Длинная палка. Да не нужно. Сука, кто там? Блять. Хуя ты, блядь, кидаешь. Мощно. Да не нужна мне, блядь, выкинь ты ее нахер. Может, я... А, это же длинная палка. Я умру здесь просто, потому что я не могу найти короткую палку. Я думаю, за первую серию все, что мы с вами сегодня сделаем, это просто разожгем огонь. И то не факт. Я не уверена в этом, потому что мне, блядь, тут нету коротких палок. Как может игра просто с самого начала разрывать жопу просто потому что нужного элемента нет нигде. Может, из чего-то, блядь, я обратно иду. Что прикол вообще? Мне кажется, я прыгать буду от счастья, когда я увижу короткую палку. Боже, вот разве так много прошу? Просто палочка. Просто, блин, палочка. Ну серьезно, тут стол... Да почему обычная эта палка? Ну серьезно. Опять палка, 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 блин. Блядь. Бля, может я могу это сделать из-за... Да ты дурак, что ли, блядь? Может я могу это сделать просто из вот обычных палок? А если я вот так сделаю? Нельзя? Блин, как так-то? Ну вот как так? Прям вот, ну ни разу не смешно. Я хочу, вот просто я разведу огонь и закончу эту серию. Вот понимаете, да, вот масштаб? Масштаб тупизма просто. Развести огонь. Все. И закончена серия. Ты можешь расхуячить просто короткую. Серьезно, блядь, кто мне мог это пораньше сказать, что может... Меня реально сейчас расфигачит просто. Это, оказывается, вот так делается, да? Вот так это делается, серьезно. А пораньше мне нельзя было это сказать, что просто Лер, ударь! Просто ударь! И все. О, боже. Ой, не туда. Так. Изготовить. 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 Теперь... Чего? Почему у меня это сейчас в рюкзаке? Так, ладно, спокойно. Кто там, блядь? Давай, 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 давай. Вот сюда. Ура! Oh, Mia! The fire is burning. Капец, я... Вот это я бомблю, так бомблю. How do you do it? Просто вообще... What? You seem so Что там calm. какая-то смазанная. I am calm.
Я так I don't know спокойно. how to explain it, but Но здесь я strangely, чувствую себя в it feels безопасности, safer а here там than there. нет. Oh, I don't Ну, не know. знаю, тут ягуары, Jaguars, ядовитые venomous пауки, spiders, змеи, не snakes. говоря уже о Don't скорпионах. forget the Даже муравьи scorpions. тут кусают чертовски A mere больно. ant's bite hurts like hell. I am well Ты aware of прав, that. но все же у нас есть But шанс still, добиться We чего-то have a большего, chance изменить to мир к achieve лучшему. something. Дома нам осталось a только difference. сидеть и ждать, At поэтому home, all я и we could have done предпочитаю was be природу. helpless and wait. I prefer the wilderness. Гринпис. Скажу, ты No, you're права. right. Ты права, я надеюсь I'm на лучшее. optimistic. Черт, если We're gonna где-то и find есть answers. ответы, то Hell, только здесь. It'll be here. На что This time we ответы? need to pay attention to этом- the slightest details. Last time I must have missed something. Давайте вы Last сами time, будете you читать. were only making general observations. У нас This есть time, четкая we have a цель. specific goal. Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Я Yabawaka. Everything will be баха. fine. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you. They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper. Hard to blame them. Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors. The World Health Alliance established a medical camp. Да, лучше сами, and давайте probably будете читать, performed хорошо? research, Я, violating конечно, the понимаю, tribe's что там, taboos, типа, but слушать I лучше, will но давайте convince вы them. I почитайте. have to. Day 3. Ла-ла-ла. А, это заставка еще. Давайте мы попозже обыщем палатку, то есть в следующей серии, потому что в этой серии я решила, что мы только разведем огонь. Лайфхак, как разводить огонь и чтоб горел пердак. А так, я жду от вас подписки, я жду от вас колокольчика, я жду подписки везде, где только хотите. Я вас жду, я вас уважаю, ценю. До свидули. До встречи в следующей серии. Пока.